Ребят, всем доброго ранку. Вот такие вот счетчик купил на Алиэкспресс. Вот такой коробочки продается. Он на 80 ампер. 220, 230 вольт, 80 ампер. Значит, для чего я его купил? Сильно много мотаем свету получается. По всем параметрам посчитал, где-то есть утечка. Теперь Кожний прибор і Микроволновку Мікволновку зміряв. Е холодильник зміряв, болер зміряв. Зараз черга дійшла до морозильної камери. Зараз покажу, як я це все діло підключаю. Що мені подобається даний счетчик, що от сюди чітко стає отак от, от вилка. Все це дело підключив. Обозявно зміряю, де у мене фаза, де ноль. От фаза. От ноль. У меня вот фаза с правой стороны должна быть. И это все дело подключаю. Сейчас, секунду. Все это дело подключилось. Ставлю параметры 0. Нажимаю и тримую. Все. Сейчас бывает верхний счетчик на 0, а нижний постоянно считаю. Вот. В киловаттах 0. Вот вольтаж 250 вольт в розетке. Ампераж 0. 0 Вт. Значит, морозильная камера просто еще тримає просто холод, мотор не запустился. И все. Засекаю на сутки и примерно буду узнать, сколько я ватт в сутки мотает морозильная камера. еще сказать вам, в данном приборе есть светодиодный индикатор. При нагрузке он начинает мигать. 1000 импульсов 1 киловатт. Зараз э, попробую открыть крышку и побачить, измерения поменяются или нет. Тут у меня есть, вот я уже показывал или нет, забыл. 200 вольтаж, ампераж, ваты, герцы. А ну, сейчас приоткрою крышку и покажу вам в амперажах, да? Опа, лампочка загорелась тут. 0,3 ампера. 0,3 ампера, 0,2. Сейчас потухнет 0. Все, все работает. Я примерно вот так себе записываю, да, вот бойлер э, за сутки взял 5 киловатт. Я ее на неделю оставлял, за неделю, вернее, за 6 дней набрал 30 киловатт. 5 киловатт в сутки. В холодильнике микроволновка полтора киловатта 24 часа вот так вот дальше дальше буду вымеривать побачу в чем проблема да утечка ребят если кому интересно хочется купить такие себе счетчик на алиэкспресс их куча разных разных мощностей и так далее и разных функциональностей кому нравятся такие видео ставьте палец вверх подписывайтесь всем добра ребят